Привет! Как классно сегодня на улице, оказывается. Сегодня воскресенье. Я вчера не выходила на улицу. Вот сегодня вышла. Ну, надо ехать за продуктами, пока муж там протирает машину. Я вот села на скамеечку. Очень себя плохо чувствую. Завтра на работу. Кашель. Даже не кашель, а свист из груди. Вообще никогда так... Никогда, ни разу я так не болела. Обычно мне, кашляешь. Там я могла обойтись каким-то амброксолом, масло пихты, принять ванну. Все как бы перехаживал. А это такой свист, что пришлось воспользоваться даже небулайзером. Закончилось лекарство, надо ехать еще купить. Вообще. Муж улыбается, что я показываю. Или он услышал мой кашель, я так далеко от него, конечно. В почтовом ящике вот нашла извещение Почта России на получение, я так думаю, письмо заказное. Это из страховая компания, ипотека, страхование ипотеки. Короче, они мне позвонили где-то еще в августе, предупредили, что мне заканчивается, срок. Срок нужно переоплатить, перезаключить договор страхования. Хорошо, что они перезвонили, потому что ВТБ, в связи с тем, что я даже оплатила, они отнесла им это извещение, с меня, поднимали процент. Осень прошла незаметно. Такой холод у нас был на улице, это ужас. А эти позвонили, в общем, списать 7 тысяч, у меня задолженность 1,5 миллиона, 7 тысяч, думаю, как мало. Даже обрадовалась, потому что, по-моему, ВТБ берет 1% в год. Очень удобно, списали, я там подтвердила, через СМС списали со счета 7 тысяч, и все, мы счастливы. Мне не нужно никуда бежать, все, я думала, уже все в порядке. Где-то через месяц, как раз мы поехали в общежитие в Новосибирск, мне опять звонят из банка и предупреждают о том, что опять у меня какой-то долг, какое-то страхование рисков, всевозможных дежавю, нет, не дежавю, форс-мажоров. Имеется в виду там, пожар, потоп и так далее. Банк страхует. В общем, нужно еще 3000 было оплатить. Опять они оплатили. Я говорю, где же документы? И, в общем, сказали, что мне прислали по почте, и нужно будет забрать их. Как красиво. Вообще у нас город Бердск, город Рябин. Вообще осень, красивейшее время. Сейчас просто было очень холодно несколько дней. Пока мы едем, буду рассказывать что-нибудь. Трясется. В общем, кашель, даже не столько как кашель, сколько в груди, как одышка. Не хватает воздуха. И ты задыхаешься, а потом начинается приступ. А у меня был покупатель на днях. Приезжают к нам здесь зима-лето, хоккейные турниры молодежные. И уже понятно, уже видно, что это не местные люди. Пришел мужчина, может, армянин, не знаю. Они с Владикавказа, они, по-моему, это не армяне, нет? Владикавказ. Чечня, не знаю, кто вообще. Не русский. И спрашивает у мальчика, вот он как объясняет, как у меня свист. Дайте что-нибудь от кашля. Я ему объясняю, если свист и такой приступообразный кашель, надо при сухом кашле, что-то подавляющее, кашлевой рефлекс. Начинаю а сухой кашель очень сложно лечится. Я ему предлагаю, он, вижу, что начинает сомневаться и говорит, что у него нет приступообразного кашля. Вот как мне муж везет, трясусь.
В общем, нету приступообразного кашля. Ну, тогда я говорю, ну, надо, может, там мокрота или что, верхних дыхательных путей, ларингит, в общем, что-нибудь порассасывать. В общем, ему не подходит тоже такое. Потом я нашла, и так подумала, что дам ему рингалин, и там как раз записывается, ну, и хвалят покупатели. Не все, но вот, очень много. Например, 80% купивших говорят, что помогло. И там можно таблетки рассасывать и сироп. В общем, открыла инструкцию, прямо перед ним почитала. Он берет, еще ему советую мазь растереть ребенка. Ну и вообще, как бы эта мазь согревающая, улучшающая кровообращение. Тут должна быть вырабатываться мокрота. Плюс они спортсмены, там мало ли какие-то травмы, растереть мышцы. Он берет, значит, оплачивает и говорит, если, ну смотрите, если не поможет, я говорю, вы мне угрожаете. Он нет, вы, а если не поможет, если, говорю, вы хотите, чтобы помогло, вы сначала идете к врачу. Пусть ребенка вашего посмотрит врач, а он, а куда мне идти, я ничего не знаю. Я говорю, я при чем? Я внимательно вас выслушала, расспросила. Мы с вами обсудили этот вопрос, прочитали инструкции. А, нет, я ему еще изначально говорю, скорее, если вот такой кашель, как вы объясняете, свист, то хорошо было бы, если бы у вас был ингалятор. Очень сложно снять такие приступы. Ингалятор нужен. Такой небулайзер. Он у нас нет, мы живем тут, ну, общага, гостиница какая-то. Ну, может, там с родителями, с какими-то, можете, ну, местные же так, можно там пообщаться. И вот когда мне стал угрожать, ну, он объяснил, что он мне не угрожает, а что он беспокоится, чтобы я продала не просто для того, чтобы продать, а нужно же, чтобы ребенку помогло. Ну, я говорю, вы же видите от всей души, я вам все расспросила, всевозможные там дала рекомендации. Не знаю, может, и правда мальчику этому не помогло, и поэтому все перешло на меня. Я теперь так плохо себя чувствую. Сейчас поеду, еще куплю лекарства. Тушенки в светофоре. И мне еще рассказал один покупатель, где у нас здесь есть рыбный магазин дешевый, рядом со светофором. Надо заглянуть туда, оптовый какой-то. В общем, такая площадка. Как может человек найти здесь рыбное мясо, рыба, продукты в таком месте? Склад номер 24 называется. Висят здесь замки. Ой, конечно, муж сейчас будет надо мной смеяться. Куда приехали? Оптовый. Сейчас я посмотрю расписание. Видите? Вот такое место. И здесь дешевая, говорят, и свежая рыба. Это все красиво выкладывается в магазинах нашего города. Внешний вид. Так, тут есть такая... Да, здесь такой вот есть. И вот есть русская охота. Пошли сходим, глянем, что там такое. Не пойду, у меня денег нет. Мне слюни потекут, мне будет плохо. Не хочу. Да, ладно. Вот это место, вот эта часть города, я не знаю, как это называется. Как это, северный поселок? Вов, не знаешь, как это называется? Не забивай меня, важно. Ну скажи уже сейчас, как это называется? Северный? Да. Вот больше всего мне не нравится этот поселок. Здесь вообще я не вижу, что там где-то 3 дерева растет. В Ярче я быстро побывала. Там какая-то перестановка, не добраться. Где? Ой, Ярче, в светофоре. Быстро прошлась, там целые ряды перекрыты. В общем, слава богу. Денег сегодня я потратила 1180 рублей. Баварских 2 упаковки, венский, Доброслободской. Сыр купила, сахар и сливки. Мы вообще никогда еще так особо и не пили, но мат я купила один раз в прошлый раз. Не в светофоре сливки.
И Матвей попробовал, сказал, очень вкусная, молочная продукция. Я купила сегодня сливки. У нас у всех людей одни и те же пути дороги. Работа, магазин, дом, кухня, кровать, диван. Это мед. Мед, разнотравье. Все. Это... У нас дома есть мед, уже надо попить мне какого-нибудь чая с медом. Чтобы полегчало мне. Нет, надо лекарство в аптеку заехать, не забыть. Первый заход сделала в Ярче. На 500 рублей купила овощей. Думала на базар идти, ну, как в овощную лавку. А в Ярче очень хорошо ходить. У них акции, скидки. И вот, например, по 50 рублей виноград, по 24 мытая морковка, там помидоры и все остальное. В общем, и на весах взвешиваю точно. Теперь пойду за фаршем. Клумба. Вот прижился многолетнее какое-то растение. Я эти названия не помню. Астелатус. Так. И вот это вот такое вот прижилось растение многолетнее. А здесь, неизвестно, прижилось вот этот стебелек или нет. Как выглядит клумба. Несчастно. Даже вот земля плохая вообще. Васильки мои. Уже не буду садить васильки, ромашки. В общем, мы приехали домой, и первым делом я сделаю себе ингаляцию. А потом уже, как будет у меня получаться, по состоянию здоровья буду делать дальше что-то. В общем, вот такой у меня ингалятор. То есть или небулайзер называется. Есть такой вот трубка, так, и включаешь его, как пылесос, только в обратную сторону дует. Здесь заливается сюда лекарство. Там стоит такой вентилятор, который распылитель измельчает. В общем, в виде пара вдыхаешь, попадаешь прямо в бронхи, легкие и так далее. И есть еще маска. Сейчас одену маску, наверное. У меня здесь переноска есть. Этот загубник. Вот такое устройство. В общем, а то всех лечу, а сама еще ни разу. Покупали, мужу болел воспалением легких в прошлом году. Сейчас включу, услышите, кто не видел, не слышал. Не знаю, может минут 5. Так буду сидеть вертикально. Вот и все. Я прошла сеанс, процедуры. Хорошо, что я делала такую маску. Мне кажется, у меня нос тоже заложен, а здесь пульмикорд, он... гормональное такое будет, противоаллергическое и снимающее отек. В общем, я думаю, полечу и нос. У меня этот к завтрашнему дню я буду уже как огурчик. Может быть, еще перед сном. Мне прям мозги трясутся. Больно. Так. Ну все. Сейчас пойду дальше дела делать. У нас гром гремит. Только приехали, все было в порядке, гром гремит, дождь пошел. Где-то Егор наш ушел в этот
Макдональдс уже давно, и его нету никак. Как вы видите, у нас туман вечером, шел дождь, небо голубое. Я вспомнила один действенный рецепт полечить свой кашей. И мне нужен подорожник. Я так, конечно, здесь собаки гуляют, разгуливают, но я все это помою. Наклониться даже тяжело. На обратном, на выдохе. Тяжело дышать. И так я уже лечилась, как болела коклюшем. Расскажу. Дома историю расскажу. На работу уже все равно пойду. И плюс вообще непривычно ходить на больничный. А у нас еще с тем, что у меня маленький стаж, 5 лет всего лишь. Ой, больничный там может вообще копейки какие-то оплачивают. Лучше не ходить на больничный. Короче, варится мой подорожник. Несколько минут там закипел. Я его выключаю. Остынет и буду дышать. Вот мне сыночек помогает. Снимает дышать на подорожником. Также он мне помогал делать пирожки. Сними пирожки. С чем? С повидлом. Не зря я тренировалась. Не зря я тренировалась. Сегодня получились с первого раза. Тесто и все получилось. Хорошо так, тепленьким. Вообще не могу выдыхать. Слышите сопение? Ужасное выгляжу, наверное, да? Ну, не очень. Да. Когда я была беременна в 2006 году Егором, работала в аптеке в Углегорске. А там был вирус. И все люди шли со страшным кашлем. И я заразилась. И Матвея заразила. Но коклюш никто не ставил. Что это коклюш? И интернета тогда не было. Я прочитала в справочниках медицинской литературы, как коклюш проявляется. Короче, спазмируются мышцы брюшины по ребрам. Тебя спазмирует, и ты начинаешь кашлять без остановки. Вообще неконтролируемый кашель. Особенно по ночам. Я выходила на балкон, где лежала живот, в котором был Егор, и кашляла. Точно так же кашлял по ночам и Матвей, маленький был. Ну, людей лечили чем попало. Короче, лазолваном, внутривенно, антибиотики. А мне же ничего нельзя, беременная. И там был врач, старый мужик. Сейчас я кашляну. Я его спрашиваю, что мне делать, детский врач. А он говорит, иди сорви подорожник, запарь, подыши. Я от своей лени сделала только 2 раза, и все прошло. Матвея не могла над кипятком подержать, вот, подышать. Он не соглашался. И поэтому он кашлял долго, полгода до года. И всем своим покупателям я стала рассказывать рецепт.
Как вылечиться от кашля. Рассказывал все истории от начала до конца. Но покупателям нужна волшебная пилюля. Укол. Им сложно сорвать подорожник. А теперь я рассказываю этот рецепт, только если меня сильно спрашивают. Что же мне делать? Ничего не помогает. Ну, никто не приходит, отзыв не рассказывает. Сейчас я проверю. Вообще с подорожника делают лекарства от влажного кашля, сироп с подорожником. Для приема внутрь. И также при болях в желудке, при пониженной кислотности. Не знаю за счет чего, там слизь разная. Ну, я надеюсь, что я перестану кашлять. Нет. Короче, на этих выходных сын соглашается на передачку. Голод не тетка. В общем, котлеты, такой салат и пирожки. Пирожки тоже сопротивлялся. Все.